Моря и океаны всегда притягивали людей. И подчас мореплаватели, терпя кораблекрушение, погибали. А редкие выжившие становились робинзонами не по своей воле. Но в наш 21 век, когда уже не осталось неисследованных уголков на земном шаре, кажется, что время робинзонов прошло. И тем не менее, даже сегодня есть робинзоны по убеждению, которые, добровольно ища уединения, пытаются жить в гармонии с природой, вдали от цивилизации, где-нибудь на необитаемом берегу моря или острове. С одним таким мореплавателем и робинзоном мы хотим вас познакомить. Это Андрей Дубовский, прошедший на байдарке под парусом по периметру Белое море и озеро Байкал. В общем-то, то, что я буду рассказывать, это дело привычное. Собственно говоря, здесь то, что вы видите, можно рассматривать как туристическую стоянку, которая благоустраивалась в течение 10 лет. Сейчас вот 11-й сезон уже. Что-то здесь строилось, что-то сажалось. Вот, когда надоедает строить или сажать, вот делаются разные замечательности, вот типа вот это меч в камне. Про эту ржавую железяку в интернете есть достаточно большой рассказ, в котором объясняется, почему эту ржавую железяку лучше не вытаскивать. Вот, если вдруг станет интересно, можно поискать меч в камне Белое море. Ну, ко мне в блог зайти. Да. Блог проще всего искать Беломорская кругосветка 2001. Меня бегает. Бегает? Нет, это рыжая собака. Ой. Где-то тут бегает. Ой-ой-ой. А ботанический сад – это 100 видов разных растений. Сейчас у меня есть дендрологическая группа, то есть деревья и кустарники, порядка сотни разных видов. Вот, и порядка 150 видов многолетников. Вообще ходите лучше по дорожкам. Почему? Потому что тут много чего посажено. Вот, например, кедр сибирский 2017 года, он уже достаточно большой. Вот. Кедр корейский 2019 года, он поменьше. Смотри, как кедр растет. Вот. Поменьше он потому, что он более теплолюбивый, а не потому, что на 2 года младше. Потому что вот, например, кедр сибирский 22 года, который на 3 года младше корейского, он, в общем-то, больше. Дуб. Этому дубу 12 лет. Настоящий? Он растет по полсантиметра в год. Вот, через 100 лет будет достаточно большой. Ничего себе, дуб даже растет. Вот. То, что дальше вы видите, это не заборы, это ветрозащита, рассеивающая ветрозащита с ветров залива и с моря. Мало его. Можно заповеди почитать. Да. Мы их будем потом читать будем не раз еще. Здесь, собственно говоря, все строилось по определенной логике. В свое время приезжали ко мне друзья, ну, в частности, Ермаков с Шушмаром сидели мы на бревнышке около сарайчика. Вот, и на следующий год вот я построил летнюю кухню-гостиную, где можно посидеть, почаевничать, поговорить. Дрова кидаются сверху, она горит вот отсюда, вот так, вот так, вот так вот. Вот, всеядная, я в ней мусор сжигаю, летом достаточно часто пользуюсь. Как называется рыба? Ну, рыба. Рыба просто, названия нет. Лосось. На лосося похож, да. Рыба лосось. Пытается пристроиться где угодно, вот внизу ухитрились здесь. А это вообще интересно. Это Это краска нарисована? Да, это краска. Вообще-то как кустарникова, она же курильский чай. Вот по случаю засухи она сбросила цветочки, а так она вот снова начинает выдавать цветочки. Она, по идее, должна быть вся усыпана желтыми цветочками. Вот. Муренка и серебряная копытка по рассказам Бажова на крыше. Крыши все зеленые, покрыты дерном. Сосна, березка, они сами выросли, я их не сажал. Они сами себя регулируют. Горячевки семираздельные, бесстебельные. Ну, а вот это что посажено?
Вот это. Это я затрудняюсь сказать, А, что да. конкретно. Так, интересно, То есть интересно. пока оно не начало Свисти. свести, не очень понятно. Вот это. Это лук слезун. Вот это. А, это лук? Это лук так развел? Лук слезун, да. Я такой даже не слышал. Ну, да, сверху смородина ты уже знаешь. Мяту можно, я говорил, к чаю брать. Да, Если можешь мяту к чуть- чаю взять, если хочешь. Будешь мяту растет. Да не надо, я засушила в этот раз. Смородина. Смородинка, да. Смородину можно попробовать. Здесь у меня развиваются цветочные клумбы. Что-то отцвело, что-то зацветает. Вот. Собственно говоря, здесь тоже была голая скала, всю почву приходится создавать. А я так похоже на Кипре, похоже, да? На Иван-чай похоже. Да, на Венча очень сильно похож. Дербенник, 2014 год. А подсолнух растет. Да, подсолнух посадил. Для Так того. семечки скоро будут. Ну, семечки вряд ли, а вот зацветет. Зацветет скорее точно. всего, успеет. Я его долго лисенком считал, пока к ушам не приглядел. А это вот смотри, как парус такой. А вот здесь, Таня, что написано? Не забудь. Незабудка. И здесь это, Незабудки отцвели давно, они это самое раньше цвели. вот эти цветы. Так, Это рудбеки. тоже не знаю. Так, лилии. А вот саранки. Да? Лилии саранки. Не знаю Нет. насчет саранки, лилия, А вот это лилия вот это. азиатская. А, азиатская. Не, просто я видел под камень вот такого оранжевого цвета это саранки. Красивые На какие. Тунгуске. Красивые какие цветут. Вот вообще прелесть. А вот это вот что значит? Вот это сооружение, как медведь? Медведь, да? Мгм. А, вот медведь, значит. Так, смотри какой дерево, сучок, смотри какой. Извилистый какой, да? Мгм. Такой изогнутый, замысловатый. Это стояло, значит, дерево здесь. А, нет, это специально построен Я столб. да. приволок. Приволок, Столб и оставил суп. Все красиво смотрится, да. Поэтому и оставил. А вот кедр еще, да, посажен? Это не кедр, это сосна тяжелая, она же сосна желтая. А есть разве сосна кедровая есть? Сосна кедровая это и есть кедр. Вот, Вот. Кедры, собственно говоря, Сибирская сосна. был, это и есть кедр сибирский. а там, значит, другой кедр, значит. Нет, это кедр именно тот самый, про который вы говорите. Вот это настоящий кедр нужен. Настоящий? А это сосна сибирская, сосна Нет, кедровая. это сосна желтая, Желтая, да? тяжелая. Вот. Кедр сибирский у меня один 2017 года и порядка 22-23 Ну это года. что, кедр сибирский, что ли, нужен? Кедр сибирский. Здесь вот тоже все развивалось, все с голой скалы. Я сделал кресло. Кресло сказала, сверху капает с моря, дует, сделай крышу и стенку. Сначала сделал крышу со стенкой, потом пристроился за куток. Вот. Потом еще на следующий год было пристроено вот терраса. И сейчас у меня здесь точка отдыха и покоя даже с 2 отдыхающими. Я тоже часто занимаюсь книжкой «Гамак». Здорово. Комар какой большой. Знак предупреждает о местных комарах. До полярного круга отсюда всего 37 километров. Москва, Париж, Питер. Питер. Так, и вот Вот. Дальше всего до Рио-де-Жанейро 11 тысяч километров через землю. А ближе всего отдых на Кубе, всего 24 метра. Но самое главное вот здесь, Таня. Здесь вот ближе всего, чуть ближе к краю. Ну, потому что слово раю зачеркнуто, к сказке, к краю, к сказке. Вот здесь вот такое видно, все вот надо. Здесь вот ближе всего, да. Да. Вот. Иди. Это шляпа. Чтобы не заблудились люди здесь, стоит вот указатель. Тут, а туда-сюда. Туда и сюда. А здесь смотровая, да, площадка. Смотровая площадка. Вот. Вот, в августе солнце встает прямо над морем. С 1 августа начинает над Пежостровом и где-то до 15 дальше она начинает над Медведком вставать. Обещанный отдых на Кубе. Куб
60 на 60 на 60. На нем можно отдохнуть. Причем с шаловливыми принцессами. Иди. Вот какие стены дома. А про стены вот это наши... Я все рассказываю. Ага. Ну, хорошо. Ну, так как бросились, глаза стены мне бросились сразу просто. Собственно говоря, любые часы, даже стоящие, хотя бы 2 раза в сутки показывают правильное время. А это вот специальные местные беломорские часы, которые никогда не показывают правильное время. Поэтому местное время никогда, для того, чтобы люди здесь не суетились. А это вот белое, это обычно называют ягелем. Ягель это то, что, в общем-то, едят олени. В состав ягеля входит порядка сотни мхов и лишайников, но 80% составляет вот эта самая кладония звездчатая. Это, в общем-то, лишайник с ботанической точки зрения. А это усния бородатая. Она же в народе борода лешего. В общем-то, природный антибиотик. Растет только там, где хорошая экология. Так у нас и на елях растет, не только на сосне. Да, на везде растет. На елях очень много, на елях. Вот, в общем-то, она не питается этими деревяшками, она воздухом питается. Чистая такая. А это домик строится 3-й год, домик для наблюдений за полярными сияниями. Там в крыше сделано зенитное окно, чтобы можно было наблюдать за полярными сияниями. Вот 3-й год строится, уже достраивается. В общем, строится по технологии Кордвуд. По-русски это обычно называют глиночурка. Вот, берется глина с моря, с литорали, песок, смешивается, и вот получается вот такая смесь. Здесь вот ни грамма цемента, это смесь глины с песком. И берутся черки. Черки я использую длиной 40 сантиметров. 40 сантиметров по теплоте получается аналог 15-сантиметрового бруса. То есть, в общем-то, ничего, достаточно прилично. Можно заглянуть, но там процесс только... Идет процесс. Ну, интересно очень, очень. Хотел заглянуть. Да, давай закинем. Заходи. Здесь вот, собственно говоря, идет процесс обустройства. Вот сделан очаг-камин, вот поставлен самовар, там вот кухонный стол поставил, вот здесь будет койки. Вот. Ну, в общем, пока каменоломня. Буквально дня 4 назад труба выведена на крышу, крыша доделывается там сейчас вот, в общем-то, все закрыто, идут доделки. Печка уже работает. Ну, в общем. Вот здесь у нас печка сама, да? Вот? Ну вот она, там можно Там, зайдите да, и посмотреть. Где там дрова? Дрова сюда. А, вот сюда. В общем, получается, вот сюда дрова, и это дымоход, все это работает. Да, А там самовар выведен туда тоже. Да. Вот смотри, какая печка оригинальная. Ничего себе. Ух ты. Это, да, это... Ну, в общем-то, можно открыть, если... Ну, это нет, но конструктивно, конструкция вот такая, это просто произведение искусства. Да. А, вот видишь, какая печка. Почти как русская печь. Ну, я бы не сказал, скорее на камин был. А, можно камин, да. Ну вот я говорю, Специально не топлю. С утра самовар да, топил. но самовар, это где-то такой оригинальный раздобыли. Ну, вообще я на Вайлдберрис заказал, мне даже прямо на в Чупу, Вайлдберрисе заказал? да, в Чупу привезли. Надо же такое дело. Таня, давай на Вайлдберрисе Давай. самовар закажем себе. Дома постоянно, как вот по утрам будем чай пить. А то с чайником с тефалем это неудобно. Но это надо, чтобы Если выходил. есть куда, закажите. Это самовар походный, 9 литров. А Вот. он походный еще называется? Ну, я просто как искать. Вот. Уфимский там что-то вот. Но искать походный самовар 9 литров. Ага. Вот, Как Вайлдберрис. красиво.
Вот. Есть вот 9 литров, есть, точнее он 10 литров называется, но реально он 9. Вот. Называется 10 литров. Трубу туда, на Гагарина, туда вытяжку, трубу. и всё. Да ладно тебе, фантазер. Нет, да, лучше. Не, ну дома, конечно, если вы про городскую квартиру, то Ну, там же городской квартире газовая колонка у нас есть газовая. не стоит. Подозреваю, что это железо, вот, может быть даже железный кусок железного метеорита, не знаю. А похоже на какой-то метеорит-то. Или железная руда, что такое. Вот, не знаю, но на железо очень А похоже. вот это я знаю, это слюда. Ну, понятно. Ну, вот здесь ее много на чипе там. Вот оттуда слюда, видишь, слюда? с Оленева и привез. Оттуда, ну, понятно, не здесь нашел. Здесь у меня ее нет. Это привезено. Ну, вот же, вот она. Это там ее добывали, там много ее в свое время добывали, вырыли большие карьеры. Вот это все слюда. С Оленева. Сюда. И знаешь, на что шла? Почему добавили слюда? На радиолампы. Шла она в электронике. Вот вся туда. В Петрозаводске был завод по обработке слюды. Вот, собственно говоря, смородина. У меня 5 видов черной смородины, смородина белая. А какая еще белая есть? Красная. Вот белая, А ну-ка. золотистая. Черная смородина и красную видел, а белый не знаю. Да вот белая. Это она у нас, ну она значит, не растет. Золотистая. Малинка. Малина растет. А Малинка. вот какая-то, вот какая крупная ягодка малинка. Обращайтесь. Только темный, потому что света еще не готов. О, Малина попробуй-ка, тоже малинка. у меня есть красная, есть желтая, есть гибрид малины с ежевикой, есть малина, гибрид малины с княженикой, княже малину. Блин, зараза, мышь полностью сожрала. Что сделай? Да, у меня тут клубника растет, и я все на семена пытаюсь оставить. А мыши клубнику едят, да? Да. Хорошо едят, они хорошо клубнику Красная грызут. смородина тоже. Ну, и А вот это красная смородина? Да, красная. Мышка съела клубнику. Еще земляника бывает. Ну, растет. Земляника у меня там дальше. Собственно говоря, эстрагон, который тархун, спаржа. Собственно говоря, здесь вот у меня и так называемая южная клумба. Она защищена от северных ветров и под наклоном. За счет наклона по физике растение чувствует себя на несколько сотен километров южнее. То есть для растений сейчас мы находимся на широте, наверное, Питера. Это лучше, но, честно говоря, Питер тоже не самый сельскохозяйственный регион. Здесь вот у меня эксперименты с помидорами. Помидоры выращиваю, пытаюсь самополивать их. В прошлом году было достаточно много помидорчиков, в этом году, скорее всего, не будет помидоров, я так подозреваю. Огурчики тоже вот Огурчики растут, вон цветы. есть. Цветы, а огурчики А сами. это я плоды. вытащил тоже, у меня эксперимент. Один, этот был в парнике, вот, и он вырос, я говорил, вырос хорошо, а вот огурчиков нет. А вот плодов так, нет, да. тот огурец, видите, огурцы, пожалуйста, хотя сам маленький. Ну, на юг, южная сторона, да. Все Южная сторона, потому что солнце побольше тут. Клематис уже отцвел, роза тоже отцвела. А вот эти желтенькие, что цветы большие желтые? Это Не, вот дальше, которые- календула, по-моему. Это, а вот которые... похоже, да. А это Да, рудбеки. вот- Это рудбеки. вот такие цветы, красивые желтые цветы, да, такие, не знаю. А красные маки, конечно, да? Да. Это мак растет. Гайлардия, вот этот самый, как его, Кориопсис, вот. Собственно, яблоньки посажены с подобными деревьями, проблемы постоянно пытаются кто-то сожрать, то зайцы, то мыши, вот, постоянно сжирают, вот. В прошлом году, это вот посажено в прошлом году, Вот это вроде да. бы сохранилось, а в прошлом году приехал, стояли тут цилиндрики от зайцев, зайцы не сожрали, снимают цилиндрики, были голые палки, сожрали мыши. В прошлом О, году всё равно мыши поделись. сожрали все. Нет, но Ничего все равно себе. вот они И растут. это пришло, это новые посадки. новые В же, прошлом году вот посадил, и в этом году вроде бы удалось сохранить. Обматывал там и так далее. Ух ты.
Вот, а так даже шиповник сожрали. Вот. Шиповник стоял 10 лет, никому не мешал, вот, никого не трогал, а в прошлом году сожрали все. Мыши? Вот, мыши, А он же да. колючий, как они едят его? Это еще ладно, они ежемалину сожрали, это вообще жутко колючие. Вот это вот все отросло за прошлый год. А вон там у меня земляника, собственно говоря. Вот, она растет уже как в лесосаду. Сейчас по случаю засухи пока еще нет, но они Да, вот ползущие эти, постоянно да, дают ветки. ягоды. В прошлом году, 13 октября, последнюю ягодку я это самое сфотографировал. Вот. А так вот из цветов сейчас самые красивые, там заметно, это рудбеки. Вот эти вот, да, Да. самые эффектные. Да, такая. Здесь, собственно говоря, веранда, где все сделано в детском стиле. Ну погоди, давайте жить дружно. Сзади за вами диснеевские принцессы Смотри. и бременские музыканты затесались. Это все Это вручную рисунок- сделано всё. Да, это все рисунок по стеклу, витражи. Вот. это нужно было все самому ему создать. Видишь, как? Это сами делали? Конечно, Да, он сам конечно. рисовал он это все. Конечно. Вот эти картинки рисовал сам. Одно из многочисленных хобби, увлечений. Здесь, в общем, как я сказал, все сделано в детском стиле, привезены игрушки для девочек, для мальчиков, мишки. Мишки здесь постоянные жители, они здесь постоянно живут. Я приезжаю и уезжаю, они здесь, в общем-то, хозяева. Красиво. Как уютно вообще. Здесь наиболее старая и наиболее утепленная часть дома. Здесь, собственно говоря, 3 печки. Стартовая печка, которая создает тягу в трубе, очаг-камин, готовить на открытом огне, или как камин для души вот с отдельной трубой. И основная печка, она длинная, такая извилистая, массивная, и там она в трубу уходит. Вот. И за счет этого массива она долго держит тепло. Я за 10 лет раза 4 приходил сюда по льду из Чупы зимой. И зимой на улице минус 20, внутри можно прогреть до плюс 20, и сутки вот держит. За счет большого массива печки и за счет того, что здесь, в общем-то, сделан неплохой термос утепления. Стекла двойные, как вы видите. Технология кода вот интересна тем, что, в общем-то, все разбирается. Из изначальных у меня здесь сохранилось только одно окно. Потому что потом, через года 2, я привез еще вот стекла с красавицей и чудовищем, разобрал часть стены и вставил новое окно. А еще потом, через пару лет, полностью разобрал южную стену и вставил привезенные стекла в 2 раза большей площади, чем были. Вот тоже «Жар птицы» — это по Билибину, это русский сказочник конца 19-го, начала 20 века. Это по его рисунку сделано. Книжки. Каждый раз, как приезжал, привозил по 1, 2, 3 книжки, вот, и за порядка 30 поездок накопилась целая библиотечка. Ловец снов, соответственно. Чеширский кот. Чеширский кот, он, собственно говоря, светится в темноте. Он еще наследил пол потолку. Вот. И, соответственно, здесь в темноте, в ночи как он светится? достаточно забавно. Это заряжается и светится ночью в темноте. Заряжается Достаточно светом солнца, достаточно освещения. Да. Ну, печка, конечно, смотри, печка, конечно, это главное, так сделано, оригинально. И главное, надо протопило, и можно целые сутки тепло держит вообще. Ну да. Это такие печи еще поискать надо. Еще дальше, да? Да. В сенях сплошная северная стена. Для защиты от северных ветров в ней поселились совы. Самолетики, это я еще будучи студентом увлекался, они пролежали больше 30 лет в коробке, вот эти сейчас приехали сюда. Кораблики — это недавнее увлечение. Так что здесь сейчас у меня музей авиации и музей мореходства. Такие кораблики, да, как тоненько каждую детальку надо собрать, надо, каждую ниточку там.
Необычно всегда. Сзади за вами, наоборот, южная стена, она наоборот, по возможности из стекла. Вот стеклянные стенки. Картинки по шведскому художнику из жизни троллей. Если присмотритесь, у них у всех хвостики, это тролли. Забавная история из жизни троллей. А здесь-то наши, вот Иван Царевич, лягушка. Да, Вот, здесь-то наши сказки. Вот. И вот там, вот эти вот, вон и сказки тоже эти. Я сейчас сниму. Снимай, опустишь. План эвакуации на жизнь. Нормально. Такие картиночки вообще. Ой, как красиво. Ой. Оригинально. ну вот, круг экскурсии завершен. Теперь Вернулись. вопросы. Вопросов нет, но есть просто один просто восторг. Просто восторг. И нет слов, нет. Потрясающе. Необычно. Я просто никогда не думал, что Андрей Дубовский наш такой такой способен, что это самое. Я только думал, он по морям плавать может пересекать моря. А оказывается, не только может моря пересекать, а руками своими руками такие шедевры музейные создавать. Может, меня удивило аж. Потому что мы знакомы-то уже давно, еще со скитальца старого. Ну, да. Вот. Есть сейчас разные стороны, разные Да, ипостаси. а сейчас мы познакомились, как говорится, офлайне, то было в онлайне, а теперь офлайне. Вот. Вот так вот. Так что заезжайте при оказии, по возможности. Ну в вот, гости. да, ты заезжал. Я Ермаку говорил, что заезжал к тебе. А вот это самое, этот Шушмур тоже заезжал. Не Шушмар был, Шушмар здесь тоже это самое, его шторм задержал, они здесь с семьей несколько дней и жили. А, пережидали что Вот. да? Он писал потом, что сын нашел танки, игрался с танками, был доволен как слон. Вот. Так что, в общем, как рыбацкая хижина, в общем, приют для тому, кто надо переждать. Ну, Робинзон, ну натуральный Робинзон, я говорю. Посмотрите, что, как говорится, это вообще. Вот. У Робинзона Круза было попроще было, куда было проще. Тут столько всего попалось. Ну, Робинзон Крузо, это самое, остров был тропический, так что у него... Так что ему не нужно было утепляться, печки тут ставить. Да. Да. Да, и все это на скалах. А Белое море, это, конечно, красота, это красота. Такая нестандартная, кругом скалы здесь в море обрывается. Это сурово, но это красиво, неповторимо. Потому что ни одного такого моря вот здесь поблизости на севере нет. Вот. Ну, еще Баренцево море скалами обрывается, тоже море, но там голые тундра, а тут вот как уютно, лес кругом. Угу. Поэтому Белое море, оно внутреннее море, оно какое-то такое особенное море. Потому что если дальше по северу я смотрел, Карское, вот там Баренцево море и Карское, там вообще просто голый берег, голые тундры. И если вода ушла от берега на 1,5 километра, просто глина, в которой ноги по колено тонут. А здесь вот какая красота. Не, ну на самом деле Белое море, оно тоже разное. На самом деле вот Знаю, Поморский берег. скалы и сосны, это в основном Карельский берег. Да, а потому он- что Да. летний берег, там песок в основном. А Поморский тоже дюны. Поморский вообще там грязь, ну, Вот. как Поморский А берег. Терский тоже с другой стороны. Песочек Там такой. отлив 1,5 километра, вот, отливная зона. Да, тоже. И тоже по этой самой по грязи, в общем-то, всего хватает. Ну и вот это, да, я знаю, вот это, и я говорю, вот этот вот берег, вот это про летний ничего не скажу, а вот Поморский берег, он тоже там уходит далеко в море, там тоже грязи хватает, отлив, там нет такого, как здесь вот, такой прелести. Вот. Да, а про летний ничего не знаю. Ну вот я говорю, Мезенский залив такой же самый, то же самое. Белое море разное. Мезени вообще там, и сам Знаю, уровень, по-моему, 6 метров. Под десятки километров отлив идет. На этом мы прощаемся с Андреем. Пожелаем же ему удачи и творческих успехов.